Поэтому, если уж говорить, то что чувствуется на фоне этого, как плюс или минус, как все что угодно. Если говорить, то говорить, наверное, четче об этих вещах. А бывало, что из этого, из того, что родное, из того, что такое чистое, близкое, из этого происходили посылы. О таких вещах уместно всегда было сказать. Бывало, что происходило как необходимость откровения. Необходимость откровения, которая уже застыла преградой в моменте, во взаимоотношениях каких-то. И это еще сильнее вещи. Потому что если это люди, которые готовы воспринимать правду, то это люди уже в разговоре готовы воспринимать правду. И часто сильные откровения в обществе осознающих людей – это огромный костер жизни. Потому что часто откровения больны для устоявшихся систем. И когда происходило откровение с людьми, готовыми воспринять все до капли искренности, происходили очень глубокие осознания, раскрытия обо всем.